Земельный налог в Балаково вырос в несколько раз. Об этом сообщают местные жители. По их словам, цифры в платежках увеличились в 3, а в некоторых случаях и в 5 раз. Проблема возникла из-за того, что была завышена кадастровая стоимость земли, а также потому, что муниципальные власти установили чересчур высокий коэффициент. В итоге налог оказался сильно завышен. К балаковским чиновникам обратился депутат Госдумы Николай Панков с призывом снизить непомерные ставки. Земельный налог, который был утвержден городом Балаково, на мой взгляд, он является завышенным. Федеральный налог составляет всего лишь 2% от кадастровой стоимости земли. Поэтому увеличивать его до 5, думаю, неправильно. И в любом случае надо всегда думать о тех людях, у которых малый прожиточный минимум, которые сегодня не имеют возможности оплатить этот повышенный налог. Николай Панков уверен, балаковские власти пойдут навстречу жителям, и налоговая ставка будет пересмотрена.